Я не знаю, что это. Оно лежит возле фруктов. Т -т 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 Моя любимая алабонита. Бананы 79 центов. И девочки с красивыми попами. мексиканки. О, красивые жопы. И маленькие-маленькие лаймы. Ой, Валя не может. Прям малюсенькие-малюсенькие. И там. А, это не мандарин, это а тан... сейчас возьму пару штучек. Два яблочка. Тангерины сливы одного сорта, 4 штучки, 2 черешни, очень мелкие, но они сладенькие, 2 манго, то есть ивбра, помидорчики, это я брала мясо на гуляш, это не знаю зачем, авокадо, 2 кебуины, Steven Style, а что 2, а что не одна, перец, какие-то, короче, острые, вот тут еще одна слово. И вот такие тортильи, если он буду делать э, тортильи. Опять, вот такая вот все экзотика. А, а что они сюда его блюбари поместили? Не знаю почему. Вот такие всякие какие штучки. Ну, Киперчики маленькие, наверное, очень острые. Листья пальмы, наверное. Чешутся. Короче, экзотический отдел, что даже сами мексиканцы тут не тусуют. А вот там все тусуют. Тут понятнее для всех овощи. Ну, папайя лежит. Я на нее смотрю, у меня тошнит от нее. Может, я ей проявила. Только вот кокосы, я не знаю. Хани. 89. Хани 9. 89 центов. Не хочу. Ну, чеснок, наверное, надо. Научилась тебе наказать, иди в жопу. Старшись, Влага она не понимает. <свес> mm. <свес> Скупилась. Забаните. Это <пес> полпепер. Ммм, Внутри крем, я думала пустое внутри. Так блестеть мне так понравилось, красиво выглядая. Ну а еще если холодный. Мексиканская выпечка вкусная и дешевая. Еще?